На тот момент я очень серьезно заболела бронхитом. Обычно, когда я болела бронхитом, мне всегда прокапывали капельницы, не обходилось, без антибиотиков. Я использовала все ингаляторы. Когда я заболела в апреле месяце прошлого года, и Татьяна мне дала этот прибор. Бронхит – самое распространенное пульмонологическое заболевание. Пульмонология – раздел медицины, основная специализация которого – симптоматика заболеваний органов дыхания, диагностика и лечение. Согласно статистике, на данный момент, каждый 20-й взрослый житель Земли имеет диагноз острый бронхит, или страдает от него без подтвержденного диагноза. А болеет бронхитом в течение года примерно каждый 15-й ребенок. При этом очень часто назначаемые для борьбы с бронхитом антибиотики являются неэффективными, а порой и нецелесообразными, усугубляя течение болезни. Заболевания дыхательных путей, к которым относится и бронхит, преследуют человечество тысячелетиями и отступать не собираются. Заболевания органов дыхания нам кажутся уже привычными и вообще не страшными. Иногда слышу такие фразы: «обычный бронхит, сам пройдет». Ну подумаешь, бронхит, не первый раз. Бронхит – это же естественное, практически неизбежное, совсем не опасное и легко и недорого излечимое заболевание, связанное со слабым иммунитетом и плохой экологией. Люди, так относящиеся к бронхиту и к своему здоровью, вероятно, не подозревают о возможных осложнениях, которые несут реальную угрозу здоровью. Бронхит – очень коварное заболевание. А заключается коварство бронхита в том, что он может трансформироваться в бронхиальную астму и пневмонию. Легко становится хроническим и принимает обструктивные формы. В то время как хроническая обструктивная болезнь легких, ХАВ-АБЛ, каждый год отнимает более 3 миллионов человеческих жизней, и динамика роста смертности пока сохраняется. А в тяжелых случаях, бронхит может стать причиной сепсиса. Бронхиструктура. Бронхиальное древо служит газотранспортной системой, обеспечивающая плавный, равномерный незатрудненный приток и отток воздуха в легкие и обратно. За время движения к легким, воздух очищается, нагревается и насыщается влагой, образуя для легких комфортный воздушный коктейль, если можно так выразиться. Многие знают, что бронхит бывает двух форм: острый и хронический бронхит. Острая форма бронхита. Воспалительный процесс начинается с носоглотки, миндалин и переходит на бронхи. Чаще всего острой форме бронхита подвержены дети. Бронхит при правильном и своевременном лечении проходит в течение 3-4 недель. Если же человек болеет острым бронхитом регулярно, то достаточно скоро бронхит приобретет хроническую форму. Ввиду того, что многие считают бронхит малоопасным и легко излечимым заболеванием, сетуя на антибиотики. Приведу возможные осложнения после бронхита. Общее осложнение после бронхита, чаще всего, это бронхопневмония, приступы удушья, увеличение правого желудочка сердца, что ведет к ослаблению сердечной мышцы, появляются боли в сердце. Также после бронхита наблюдаются обмороки, появляется одышка, развивается сердечная недостаточность. Возможно бронхоэктатическая болезнь. Приступы удушья провоцируют отек слизистой бронхов, что в свою очередь может привести к бронхиальной астме. Осложнения при хроническом бронхите, эмфизема легких, легочное сердце, кровохарканье, легочная недостаточность, диффузный пневмосклероз. Самым тяжелым осложнением считается дыхательная недостаточность. Нарушается дыхание и обмен веществ. При самых незначительных физических нагрузках появляется одышка, и сопровождается это все головными болями, спутанностью сознания, бессонницей, судорогами, анорексией, мышечными подергиваниями и повышенной потливостью. Описание осложнений и вероятные последствия. Легочная гипертензия. Легочная гипертензия появляется из-за недолеченного бронхита, развивается гипоксия и правожелудочковая недостаточность. Выражается быстрой утомляемостью, учащенным дыханием и длительными застойными хрипами. Обструкция бронхов. Обструкция бронхов формируется из гипертрофии мышц. Дистонии. Появляется после прогрессирования основного начального заболевания. При обструкции бронхов появляется отечность, способствующая негативным изменениям слизистых оболочек. Может развиться очень опасный синдром сдавливания бронхов. Легочное сердце. Легочное сердце, патология проявляется только у взрослых.
После неправильной терапии заболевания и медикаментозного лечения возникает сильная отдышка, а в лежачем положении больного отдышка становится более выраженной. Сопровождается постоянной головной болью и болью в области сердца. Эти негативные симптомы не удается снять даже медикаментами. А также утолщаются кончики пальцев и ногтевые пластины, повышается потливость. При запущенном состоянии ведет к утолщению ткани миокарда. Достаточно часто данное осложнение заканчивается инфарктом миокарда. Бронхиальная астма. Бронхиальная астма имеет свои симптомы, и они выражаются удушьем, часто наступающим по ночам, что в свою очередь повышает вероятность летального исхода. Большое количество мокроты мешает дышать даже при медленном передвижении. Появляются проблемы с сердцем и респираторная недостаточность. Также возможно развитие таких заболеваний, как пневмония, эмфизема легких, сердечная недостаточность и астматический синдром. Все эти перечисленные заболевания с большой вероятностью могут привести к летальному исходу. До недавнего времени Земфира достаточно часто болела бронхитом. Посмотрите, чем и как она противостоит этому коварному и опасному заболеванию. Дорогие друзья, я хочу рассказать о использовании наших приборов LifeXpert и LifeBalance. В нашей семье появились они чуть больше года назад. И хочу рассказать о своих результатах, которые я получил при использовании данных приборов. Первый раз я попробовала, у меня этих приборов в доме не было. Мой партнер Татьяна, она мне дала свой приборчик попробовать. На тот момент я очень серьезно заболела бронхитом. И обычно, когда я болела бронхитом, то есть я никогда не обходилась без антибиотиков, то есть это обязательно уколы антибиотиков. Мне всегда прокапывали капельницы. Я использовала все ингаляторы, которые там прописывал доктор, сальбутамолы, там, я не знаю, ингаляции я делала. Вот. И, соответственно, очень трудно выходила из состояния, когда я заболела бронхитом, и очень долго лечилась. Обычно уходила у меня на это 2-3 недели. Когда я заболела в апреле месяце прошлого года, и Татьяна мне дала этот прибор, в течение 4 дней я вышла из этого жуткого состояния без антибиотиков, без лекарственных препаратов, без капельниц, без гормональных ингаляторов. Очень быстро и четко. То есть в этот момент поняла, что данные приборы должны обязательно появиться в моем доме, и в мае месяце мы их получили. Конечно, было не без трудностей. В июле месяце были обострения серьезные по бронхиту, но мы справились. Причем второй раз, когда я заболела в июле месяце, то в течение 3 дней я выздоровела. То есть мне не потребовалось 2-3 недели лежать на больничном дома, не поднимая головы с подушки, и я очень быстро выздоровела. Спасибо этим технологиям, спасибо нашей компании за то, что они подарили нам здоровье.